Всем привет, вы на канале Хочу на море. Сегодня у меня на распаковке фирменная отвертка Xiaomi Mi G16 в одном с храповым механизмом. Приступим к распаковке. Вот тут написано, какие биты присутствуют. Они двухсторонние с удобным хранением внутри отвертки. Так, открываем коробочку. Удобно все сделано. Фирменная упаковочка. Вот такой бокс получается. Так, внутри коробки что? Ура, есть инструкция. Инструкция на китайском языке. Как открыть, как перекрутить, что такое адаптер. Все подробно описано. Где бокс для хранения, где крутил, где храповый механизм, где адаптер. Все доступно, понятно. Разберетесь. Так, тоже удобно так сделано. Оп. Адаптер, удлинитель, чтобы достать отвертку. Это помочится. Оп, достали. Коробочки больше ничего нету. Тут тоже больше ничего. Так, распаковываем отвертку. Главное, что интересно, похожая отвертка, только электрическая, на Алиэкспресс продается. Ну, уже где ее только нет, и в Москве продается. И электрическая аккумуляторная отвертка, тоже похожа на эту, с хорошими битами. И стоит, ну, 500 рублей дороже, чем это. Это что, ну, храповый механизм, ну и что. Очень даже непонятно, почему это такая дорогая, вроде не такая новая. Вышла достаточно недавно, но уже даже в Москве продается. В Москве 1003, наверное, стоит, дешевле не найдете. На Алиэкспресс вот сейчас самое дешевое предложение, где-то за 1500. Может, плюс доставка. У меня чуть дешевле получилось со скидками. Так, что тут значит? Адаптер, храповый механизм, шаг мелкий, это очень хорошо, потому что на дешевых шаг широкий. Так, тут, значит, если видно, ну, я думаю, видно, R это закручивать, L это откручивать. Так, что у нас тут с хранением бит? Оп. Это удобная такая штучка, внутри ничего нету. Биты находятся на магнитном основании, никуда не денутся. Получается, значит, у нас тут раз, два, три крестовых двойных, одна двойная плоская, два двойных шестигранника и две двойных звездочки. Ну, так, качество отлично на вид. Так, убираем адаптер. Что убираем-то? Так, посмотрим. Сегодня тест проведу, как она закручивает, чтобы было понятно. Удобно, неудобно. Можно, что хорошо, как и без адаптера крутить, так и с адаптером. Тут все магнитное, никуда не вылетит. Так, ну что, переходим к тесту. Проверим, как она будет в брусок саморез вкручивать. Наставим саморез. Так, возьмем один мелкий саморез, один длинный. Смотрим, вообще длинный сможем закрутить сюда вручную или нет. Так, ну, попробуем без адаптера. Сначала мелкий саморез. Так, бита подходит хорошо. Закручиваем. С мелким справился хорошо, быстро. Берем длинный саморез.
Так, бита подходит хорошо. Так, вот тут я уже не уверен. Отвертка вроде удобная, держать удобные. Чтобы такие саморезы закручивать, нужно сначала просверлить дырочку. Ну, в принципе, справилась. Так, теперь попробуем это все дело открутить. Переключаем на L. Так, откручиваем мелкий. Ну, мелко открутили быстро. Откручиваем длинный. Так, конечно, лучше электрическую покупать. Чего мучиться, если она практически одинаковая. Если это в Москве электрическую дешевле можно купить, чем это. Чем она такая дорогая? Вообще не пойму. Ну так, в принципе, удобно, что все вместе. Адаптер только вот. Адаптер куда еще? Ну, то адаптер ставил, да понес. Кому нужны ссылки, оставлю в описании. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И да, кстати, обзор снимал на новую камеру DJI Pocket 2. Так что, в принципе, сейчас мне вроде понравилось, как звук пишет. Это в машине, не знаю, то ли двигатель, гул какой-то стоит. И так в коридоре, где, наверное, эхо большое, со звуком какие-то проблемы. Тут тоже напишите, как вам звук. Нормально все, есть ли какие погрешности или нет. Обзоры, в принципе, удобно снимать. До новых встреч, товарищи. Всем пока. Подписывайтесь на канал «Хочу на море». Ставьте лайки и приезжайте в Коктебель. Все будет хорошо каждый день. И на канале лайки ставить начинайте, и комментарии оставляйте. Канал, чтобы «Хочу на море» процветал и побольше подписчиков давал. I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you